Здравствуйте, друзья! Это поезд. Давайте посчитаем его вагоны. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 вагонов у поезда. Давайте проедем по лесу и посмотрим лесных животных. Это белка. Она питается орешками и семечками. У нее рыжая пушистая шерстка и большой пушистый хвост. Какая цифра у белочки на билете? Цифра 3. А на каком вагоне есть цифра 3? 3. Белочка поедет в 3-м вагоне. Ребята, это волк, у него серая шерсть, он питается мясом. Какая цифра у волка на билете? 1. А на каком вагоне есть цифра 1? 1. Волк поедет в 1-м вагоне. Ребята, это ежик. Он питается червячками. Какая цифра у ежика на билете? Цифра 5. А на каком вагоне есть цифра 5? 5. Ежик поедет в 5-м вагоне. Это зайчик. Зайчик питается растительной пищей. Листья, травка, овощи. У него пушистая шерстка. Скажите, какая цифра у зайца на билете? 2. Найдите вагон, на котором написана цифра 2. 2. Заяц поедет во 2-м вагоне. Это лисичка, у нее рыжая шерстка. Лисичка питается мелкими грызунами. Скажите, какая цифра у лисички на билете? 4. А на каком вагоне есть цифра 4? 4. Лиса поедет в 4-м вагоне. Это медведь. У него коричневая шерсть. Он всеяден. Он кушает и ягодки, и мясо, и рыбку. Какая цифра у медведя на билете? 6. Скажите, какой вагон имеет цифру 6? 6. Медведь едет в 6-м вагоне. Наши звери приехали на лесную полянку. Волк, заяц, белка, лиса, ежик, медведь. Давайте назовем цвета вагонов. Белый, красный, бежевый, желтый, оранжевый, синий. Молодцы, ребята! Ребята, если вы еще не подписались, нажмите кнопку «Подписаться», а также нажимайте на картинки, чтобы посмотреть больше мультфильмов.